Сегодня у нас что? Сегодня у нас вот такая хуйня, поближе, может, чтобы слышно было. Ну так, не так слышно, вот на ямах суппорт вообще гуляет. Хоть посмотреть. Ох, какой черный штамп. Без колпаков, да, не то вообще. Не такое страшная какая-то. Где бы диски? Ну, диски, блядь, не в этой жизни. Ах ты, блядь, затянули. Блядь, это кости мои или это, блядь, болты? То старость. Сама такая. Точно были кости. Так, вот чем домкратить? Колодки гляну. Тоже. Еще колодки есть. По крайней мере, вот это ляг сколько. На себе. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вот что оно такое тут за все? Я боюсь, а что стучит? Неизвестно, да? Что стучит? Видал? Ауди групп. Ауди Volkswagen. Ауди. Ну началось. Короче, нашли причину. Дело не в суппорте, а дело... О! А, он тут под низ засунул. Я думаю, слышно. Короче, покажу наглядно, потому что он показывает криво. Барабанит вот здесь. Вот эта вот часть. Вот она. Как-то бы показать так. Гуляет вот. Здесь барабанит. И поэтому хозяин кубылы сейчас устраняет. Дырочка маловато. Не обломай эту корягу. Не, большой. Топливных паров. Вот это там шланга где-то вот идет. Посмотрите. А, на сути. Ой, блядь. Как все плохо. А, вот она, вот это. И вот смотри, надо ее вот тут бампер прихватить как-то, блядь, он на саморезами можно. Но видишь, вся кривая, блядь. Ну, хотя бы бока. Вот, Лень, видишь, клипсы нет заводской, блядь, чтоб он, вот он у тебя, блядь, если и трется, его вырывает, походу. Висит просто. В итоге что тарахтело у нас? Тарахтела у нас защита. Прикрутили сюда два красивых шурупа. Сейчас это надо закрутить еще и вообще тарахтеть не будет. Тут прикрутили два. Тишина. И были попущены вот эти гайки. Вот эти. И теперь тоже тут порядок. Еще прихватили бампер. Да, потому что он висел. Да. И вставили клипсу. С другой машины совсем. Ну, ничего страшного, потому что держалась. Все, надеюсь, теперь такого шума не будет. Вот, даже под фоном видно под фонариком. Все тут пятна. Вот пятна, вон пятна. Водительская. Да. Сейчас вот пропылесосим. Вот эти, особенно где вот стыки сиденья, вот их надо. То надо тебе эту, блядь, найти, понял, узкую такую, блядь. Да была узкая. Загомачили. Вот тут вообще жесть. Вот пятно видно хорошее. Вот пятно здоровое. Это как краска какая-то. Волосня, вся хуйня. И вот эту хуйню надо всю с пылесосом убрать. Тут вот на сиденьях тоже загомачено. Насколько хватит ее, насколько и уберем. Сейчас покажу средство это, которое взяли. Средство для мытья этих сиденечек. Сейчас покажу. Вот она. Вот очистка салона для тканевой обивки, салона пластика, виниловых покрытий, резиновых напольных ковриков. Короче, сразу идет щетка, получается пеной. Вот так пеной пшикаешь и сразу
протираешь, потом тряпкой вытираешь. Взял тряпку. Короче, эта дичь стоит 250 рублей. Не знаю, чья она, российская, наверное. Россия, город Санкт-Петербург. Вот, взял новую тряпочку. Ей будем потом седухи вытирать. И все, сейчас пропылесосим. И будем пробовать. Выгоним, наверное, на улицу, чтобы видно было. Там передняя есть? Карты двери вообще там твоя засаленная, пиздец, вот это дело. А, та локоть не будем. Хотя бы седухи для начала. Сейчас больше света, да? Короче, сейчас попылесосим, включусь. Они все хотели преисполнить жизнь, бля. Но забыли, что я исполнитель этого концерта. О, да. Аж сразу аж печень попускает. Они все хотели преисполнить жизнь, бля. Но забыли, что я исполнитель этого Овадя. концерта. Такая у нас приборочка. Как в самолете. Забыли, что я исполнитель этого концерта. Все, сейчас. Лучше, чтобы машина поставила, двери открытой были. Получше, да? Мгм. Ну конечно, разница. Не, ну сейчас еще подсохнет, потому что влажная. блядь. Ну, чуть-чуть. Дверь не закрывать просто. Запах прикольный, вообще мне нравится. Ну один хуй, то пятно осталось чуть-чуть, блядь, видишь? Малеха Вот есть. немножко, да? Ага. Зато тут он поуходил. Погоди, оно пока еще влажно, сейчас подсохнет. Тут хорошо надо. А как сода. Что похоже. Начистили весь салон. А да, вот так гля, прям против этого пятнами пошло. Высыхает. Запах, конечно, бомбезный. Салончик сразу так потемнел. Посмотрим, когда высохнет, что будет. Но водительская раза 3, короче, пришлось смачивать, потому что часто сидишь. Баллона хватило ровно на салон, и все, и кончился. То бишь задних 2 сидухи и задний диван со спинками. Вот такая херня. Ну, я думаю, будет получше. Ну, запах просто космический. Надо будет как-то на 12 купить, почухать. Салон хоть и это более-менее чистый, но все равно серый, особенно с тем. Черный, конечно, намного лучше выглядит. Так что вот такие будни. Шкода будни. Вага будни. Все, Маши, Олег, всем пока. Всем до свидания. Всем мира, добра, удачи, всем пока. Салам алейкум.